Ну а сегодня проверим запись на кассету самую примитивную, стандартную MTEC, бывший BASF Sound типа Ferro Extra 1. Включаем запись, и дека у нас отремонтированная и настроенная высшего класса. Дека Aiwa Excelia XK009. Поехали. Вот это у нас источник. Пишу с небольшим превышением номинального уровня. Низкие искажения у деки. Около 65% в обоих каналах позволяют снизить шум путем повышения уровня номинального записи без роста искажений. Дека была уколхожена, но теперь полностью восстановлена на высшем уровне и настроена очень тщательно в 2 подхода мной. Слушаем. Играет диск, источник. Переключаю на запись. Напоминаю, что это самая простая дешевая лента. На ТДК D90 отдача на несколько децибел выше и шум меньше. А эту я специально выбрал, чтобы показать, насколько высококлассный аппарат после грамотной настройки и как он позволяет выжимать все из самых простых, примитивных, но фирменных лент. Играет запись. Переключаю источник. И еще раз кассета. Источник. Группа Savage. Запись. Пишем без всякого шумопонижения, без DBX, без всей этой ереси.
чисто аналоговый сигнал, без всяких преобразований. Поступает. И на выходе у деки. Ну а теперь попробуем записать на другую кассету TDK MA-EX. Наоборот, металл. Это уже запись еще более высокого класса будет. Поехали. Ну что ж, вставляем кассету вместо вот этого примитивного нормала, железа, Sound MTEC. Вставляем вместо этого рыжего прекрасную кассету, данную для настройки владельцем этого аппарата, на которую он и был настроен с помощью внутренних регулировок. И теперь ставлю посередине калибратор, кассету Metal TDK MA-EX, вставляю, включаю калибровочку, проверяем калибровку, включаем ее, надо нажать тейп. Вот здесь у нас все четко. Мигающий уровень сигнала по высоким частотам говорит нам о том, что есть чуть-чуть небольшой запас. Дальше я могу убирать уровень как вниз, так и вверх. Головки в отличном состоянии у аппарата позволяют это делать. Также высокую частоту могу куда угодно мотылять. Но меня это устроит. Я отматываю назад, выключаю калибратор. Ну что ж, и попробуем записать теперь на кассетку TDK MA-EX с самого начала. Группа Savage или Savage и еще кое-что из хорошей музыки. Поехали. Шум будет меньше, поскольку это металлическая лента. Сначала слушаем источник.
Металл, запись. С вами слышим, лента отлично, да и сам аппарат и головки держат перегрузку, даже выходя за 10 плюс 10 децибел, который отмечен фирмой Aiwa как максимальный уровень записи. Ну, мол, здесь так и есть, где-то плюс 10. А теперь еще другая музыка для закрепления материала. Поехали. Джеймс Ласт и Ричард Клаудерман. Музыка для того, чтобы подумать. Reflection. Пишем на кассету ТДК МА EX, на ленту Металл, на кассетную деку Aiwa XL XK009 самого высокого класса, самый лучший аппарат у Aiwa по звучанию. Некоторые экземпляры, такие как этот, если попадаются с хорошими головками, как здесь, хотя изначально и уколхоженный аппарат с потерянными деталями в лентопротяжном механизме, удается его восстановить, перебрать все, тщательно настроить, и сейчас он выдает свои паспортные данные с хорошим запасом. Частотка вся до 20 кГц, от 20 до 20 тысяч прописывается в паспортных значениях и воспроизводится. Пишем, играет источник, буду переключать на ленту. Все настройки посередине у меня. Можно делать как звонче, так и глуше.
шумопонижениями, долбями. Можно просто насладиться качественной музыкой. Акустика Alchemy. Ямайка. И не просто Ямайка, а ритм сердца называется композиция. Ритм сердца Ямайки. Лента, запись. Диск-источник. На ленту. Напомню про эту кассетную деку Aiwa Excelia XK009. Это самый крутой топовый аппарат у фирмы второй половины 80-х годов. Все, что было до и после, за исключением единичных аппаратов этой фирмы, уступает по качеству звучания в случае, если головки попадутся хорошие, что далеко не всегда случается. Даже несмотря на новый аппарат, некоторые Excelia схемотехнически подустали, электролиты подсохли. Здесь этого нету, к счастью. Здесь был полный комплекс восстановительных работ с заменой всех резинотехнических изделий, восстановлением функции лентопротяжного механизма, подбором микрошарика, работающего в схеме лентопротяжки, скажем так, в узле. Их тут два, один был утерян великими горе-мастерами. Ну а теперь она настроена как положено, и насладимся еще одной композицией. Пишем на ленту металл.
дорогие друзья. Всего вам доброго.